И вот, короче, спустя полгода снова этот момент, снова Return the Pancho. Он снова вернулся. Он будет самым опасным джампером в мире, который уже даже не стоит, который, сука. А ты алкашев пошел. Ты пошел нахуй. Так, Панчо снова ретурн, короче. Спустя полгода, блядь, тихо, не трогай меня. Сегодня я жду от тебя новое видео. Хочу вот у тебя тапки плюс к скиллу, шорты плюс к скиллу. Пуст тоже плюс к скиллу, короче, тащи. Вот, короче, Панчо, прошел час. Ты нихуя, короче, не тренируешься, блядь, как тебя, короче, жрешь свои сухарики, куришь сигарету каждый день. Да, блядь! Ну вот, короче, пьет свои ебаные. Медоуха, ёп. Панчо, ты готов? Ты будешь вообще на один год снимать хоть одно соло? Пробуй медоуху. Да, он намного крутее. Панчо, ты Даниэль. Скажи честно, ты Даниэль. И пошел в жопу, блядь. Панчо, а ты смотрел ореховый обзор? Ну это... Нет. Топ фейлов будешь. Нет. Ты, короче, в топ попал. По ореховому. Ты на каком четвертом? На третьем. На третьем месте. Короче, троечку занял. Да. Бронзу. Нихуя себе. На первом месте. На втором девчонка вроде. А, Алинка. Алинка. А на первом месте? Шкаф, что ли? Панчо, почему ты сольник говно? Панчо, очки не упали бы. Нет. Панчо, почему сольник говно? Еще раз. Нормально. Шел в жопу, блядь. Это что за хуйня была? Это хуйня полная, блядь. Ты что будешь записывать на первый год? Вруби нормальный трек и станцуй нормально, сука. Пошел в жопу, я ни хрена ничего не помню. Сейчас новое будешь учить. Мою харчу пью.